третью смену в загородный оздоровительный лагерь «Костер» заехало 436 девчонок и мальчишек из разных уголков Тамбовщины, а также из Москвы и Московской области. Все они отправятся в путешествие в страну театралию. Но прежде необходимо проводить корабль под алыми парусами в путь. На торжественную церемонию собрались все 12 отрядов. Впереди их ждет увлекательное путешествие. Мы отправляемся в путешествие в страну театралии. Всю смену мы будем плыть до этой сказочной страны на корабле с алым парусом. И в конце смены мы доплывем до большого сказочного представления. Но это будет в конце смены, а в течение смены у нас будет много интересных тематических мероприятий. К нам приедет с мастер-классом наш музей. Приедут с мастер-классами, с театральными мастер-классами. К нам снова приедет областная федерация по мини-гольфу. Смена будет творческая, интересная, яркая. Мы постараемся сделать для этого все, чтобы это путешествие ребята не забыли. Сделать путешествие интересным помогут воспитатели и, конечно же, вожатые. Есть вожатые, которые уже не первый год работают, которые работают непосредственно со мной не первый год. А есть много новых вожатых, которые первый раз приехали, решили себя попробовать на этом поприще, в этом звании, в этой профессии. Но, в принципе, вот уже идет третий день смены. Работа у нас получается слаженная, творческая, задорная. Мы стараемся заряжать себя хорошим настроением, детей хорошим настроением. Вожатые в третьей смене молодые, энергичные ребята, полны сил и неиссякаемой энергии, готовы делиться со своими воспитанниками только положительными эмоциями. У многих это дебют в роли вожатых загородного оздоровительного лагеря, но юноши и девушки уверены, любовь к детям поможет преодолеть все препятствия. Я всегда любила общение с детьми и решила себя попробовать в роли вожатой. Получилось легко найти общий язык с детьми. Мне досталась группа возраста 8-9 лет. Немножко они непослушны, ищем каждому свой подход, и у нас все получается. Александра Першина с работой вожатой знакома. В прошлом году работала с детьми, но в другом лагере. В этом решила приехать в «Костер». И очень была наслышана про то, что «Костер» – это очень такой дружелюбный, очень веселый, очень атмосферный лагерь. И в этом году я решила поехать сюда, и очень даже рада этому. Здесь безумно приятная атмосфера, в которой очень здорово работать. Дети вообще очень классные. Они очень умные, очень ответственные, талантливые, безумно. Поэтому у нас никогда с ними не бывает никаких проблем. Мы все схватываем на лету и работаем в мобильном режиме. Я очень надеюсь, что эта смена для нас пройдет очень интересно, забавно, и детям безумно понравится. Оксана Дворецкова и Илья Габитов – волонтеры службы доверия. Лето предпочитают проводить в «Костре» в роли вожатых. Работа интересная, каждый день расписан по минутам. У нас была визитка, мы как раз познакомились со всеми отрядами, каждый отряд приготовил свой номер. А второй день мы сделали подготовку как раз к этому открытию, провели несколько небольших конкурсов. Уже для середины смены, все танцы готовы, все подготовлено, все замечательно. Уже приезжаем сюда подготовленные, чтобы времени не терять, сразу все отрабатывать с детьми. Уже многое успели сделать, приготовили множество мероприятий, множество уже успели потанцевать, развеселиться, песни поем. В итоге все проходит хорошо. Третий год Анастасия Баскакова работает вожатой. Девушка любит детей и с нетерпением ждет наступления лета, чтобы вновь оказаться, как в детстве, в любимом «Костре», только теперь в другой роли. Раньше я здесь отдыхала, а теперь я езжу уже третий год как вожатая. Вот чем тебя привлекает эта работа, не тяжело ли? Ну, смотря какие дети. Я очень люблю детей, и маленьких, и больших, поэтому я сюда езжу, приезжаю каждый раз новые лица, знакомлюсь. Мне приятно с ним проводить время. Как и Анастасия, третий год в лагере работает и Христина Казьмина. Девушка, признается, стала вожатой по совету мамы. Мне просто дома, наверное, делать было нечего. Мама сказала, можешь в лагере поработать вожатой. Я такая, ну, почему бы нет? Вот сначала было тяжело прям так, а потом вплыла в этот коллектив, можно сказать, и все пошло хорошо. Как с детьми общий язык находите? Ну, дети сейчас такие, то, что с ними очень легко найти общий язык. Если ты просто с ними как с друзьями разговариваешь, то они к тебе сильнее тянутся. Вот, у меня сейчас весь лагерь, наверное, друзья. Пока вожатые делились своими планами на предстоящую смену, лагерь построился на торжественную линейку, посвященную открытию третьей смены, чтобы дать старт путешествию в сказочную страну театралию. Что такое лагерь? Это дети.
просить. Мы не будем скучать и грустить. Нас встречают с радостью тут. Нам без дела сидеть не дадут. По сложившейся традиции на торжественной линейке с напутственными словами ко всем ребятам обратился директор лагеря Вадим Грицай. Хотел бы, конечно, пожелать нам всем хорошего отдыха, хорошей погоды. От ребят, конечно, помощи я бы попросил. А помощь какая нужна? То есть дисциплина, порядок, соблюдение правил пребывания и режима дня. И я уверен, с вашей помощью у нас все получится. Третья смена оздоровительного сезона 2019 года объявляется открытой. Торжественное открытие третьей смены состоялось. Сегодня ребят ждет дискотека. А впереди 3 недели веселого отдыха, отличного настроения и хорошей погоды. Кристина Маркова, Евгений Краснов, Котовские новости.